Хочу, знаете, засвидетельствовать, что Господь жив. И он, как бы сказать, что я сегодня начала служение, что охраняет, оберегает, мы находились. В четверг я приехал в Старки утром, в 6 утра, в пол седьмого. Надо было забрать товар и ехать на околу. Прицеп. Беру там же прицеп у них. Загружаю товар, полный прицеп панели вез и гипс, все загрузил. Хорошо, что я купил пленку такую, как тен, что накрывается. Ну и вроде бы застегнул все, все заделал, все нормально, все пересмотрел, обошел три раза, посмотрел, как -то горят стопы там, все, выезжаю, и что-то меня вот остановиться, ну не знаю, но ну, я говорит, знаю, что Господь, после того я, я просто чувствую, знаешь, я когда что-то останавливаюсь, думаю про себя, ну что я остановился, надо ехать, и я остановился. И перед мной бус стоит, тоже остановился. И что-то так в сердце, знаете, выйди, посмотри. Я выхожу, смотрю на этот прицеп, ну нормально все, я подошел наперед. Я не знаю строение этих прицепов, вот этих финских. Но я подошел к нему, знаете, и так, э, там поправить хотел, так поправляю, а он начинает от рамы подниматься. Я не понял, я раз его прижал. Знаете, я смотрю спереди, там две такие защелки, они должны быть защелкнуты. Я не знаю, полностью он открывается, а не полностью, как он там. Ну я еще раз попробовал, он снова открывается. Я раз понял, эти защелки были открыты, просто-напросто. И я себе думаю, дорогой, чтобы это я ехал в дороге, и чтобы вот это он поднялся, этот товар, что это было? Я думаю, себя, Господи, я там стал и начал молиться. Ой, Господи, спасибо тебе. Я защелкнул эти защелки, еще раз замотал. <laughs> и ехал всю дорогу и прославлял только Бога. Знаете, все-таки товар на день нехорошие. И неизвестно, что дальше было. Если бы он по дороге где-то поднялся и открылся там все. Как оно там было? Но я хочу поблагодарить Бога, знаете, что Бог и здесь дает как бы останавливать тебя. Еще раз проверь. Чего проверять, не пойму. Не сам не мог понять. Пока ко мне тронулся так, просто тронулся. И он начал подниматься. Вот видите, какой у нас Бог. Он везде с нами. И везде показывает. Мы другой раз не понимаем, почему так, почему ты останавливаешься, почему? Почему? Бывают такие моменты, почему я остановился. Не могу понять. Но ты должен понимать, что это остановил тебя Бог. Значит, что-то хочет. Вот что такое. Слава Господу нашему. Аллилуйя.